Всех приветствую. Друзья, небольшой разговор на тему подъемных ворот. Они у меня приводятся в движение приводом, который называется Дархан Shaft 20. И вот он год нормально проработал. И буквально недавно при подъеме ворот начался очень сильный скрип. Я не мог понять, откуда он идет. Смазал, получается, все ролики. Направляющий побрызгал. Но скрип остался. В общем, в итоге... Что мы имеем? По факту заберемся на верхотуру и имеем вот такой вот привод. Что я сделал? По нему нет никакого описания, что тут, где и как работает. Вот здесь сверху есть винтик. Он у нас отвечает за, скажем так, усилие, с которым крутится мотор. Ну, видимо, он вот в этом редукторном механизме прижимает шестеренки. Либо ослабляет прижим, либо увеличивает. То есть, если мы этот винт вовнутрь закручиваем, у нас мотор начинает вращаться чуть-чуть тяжелее. Тем самым, кстати, можно маленько регулировать устойчивость ворот после подъема. Иногда они поднимаются, замирают в каком-то последнем своем оконечном положении и чуть-чуть откатываются вниз. Вот этим винтом можно подкорректировать данный эффект. В общем, что касается скрипа, я послушал, забрался сюда наверх. Скрип был внутри вот этого механизма. В общем, открутил я данный винт, побрызгал туда смазкой для цепей. Все закрутил назад, и скрип у меня прошел. То есть берите на заметку, если кто-то с таким эффектом столкнется, возможно, решите вопрос с помощью откручивания винта и смазкой, видимо, шестеренчатой пары. Затруднительно просто было до него добраться, там высота у меня 5 метров. Вот, поэтому быстро этот вопрос не решился, пришлось найти большую лесенку. Всех благодарю за внимание, друзья. В общем, всем счастливо, всем удачи.